Всех приветствую на своем канале. Сегодня мы будем обслуживать Sense мелитопольский двигатель. Мы будем касаться конкретно ходовой. То есть мы будем диагностировать. В первую очередь расскажу о признаках, из-за чего по сути произошла проблема. Это появился явный, отчетливый, изначально был маленький грохот. Ну, то есть грохот схожий с обычным задним сайлентблоком переднего рычага. То есть под этот грохот подходила и шаровая, наконечник потихоньку. То есть грохот обычный, стандартный, то есть по сути который со временем езды увеличивался и уже становился явно четким, отчетливым. И происходил, то есть на маленьких ямочках, при малейшей неровности дороги слышался грохот, бу-бу-бу-бу-бу-бу, вот такого вот плана. И мы решили продиагностировать и узнать, в чем же проблема. То есть в первую очередь, что мы сделали? Мы поддомкратили машину, поставили подкаты, вот, и на колесе в первую очередь, то есть мы решили проверить шаровый наконечник. То есть проверяя сначала наконечник, мы раскатываем колесо влево-вправо вот таким вот движением. И сразу же, что нас навело на мысль, это стук, характерный похожий стук при вращении туда-обратно колеса. То есть сейчас ощущается такой стук. То есть в первую очередь можно было сразу подумать на наконечник. Но наконечник, если посмотреть, он шевелится равномерно, люфта нет. И мы решили пройтись полностью от самого наконечника по тяге до бинокля. То есть на рулевой рейке. При вращении колеса явно четко слышится, которого не должно быть вообще. То есть на что мы обратили внимание? Мы обратили внимание на вот здесь вот у нас рулевая рейка обычная механическая находится, вот тяга крепится левая, вот здесь правая. Значит, в этом болте происходит биение. То есть у нас было сразу же подозрение на сайлентблок в рулевой тяге или же бинокль. Но при вращении туда-сюда за колесо у нас болт стоит мертво. То есть болтик стоит мертво, не шевелится. И это говорит о том, что в принципе возможно даже бинокль у нас и целый. А подозрение сразу пало на сайлентблок тяги. Но для того, чтобы убедиться на 100%, нам придется снять эту тягу, левую тягу. Значит, что мы делаем? Отпустим вот этот вот болт, снимем шплинт, выкрутим болт. И соответственно с этой стороны мы снимем колесо и отпустим наконечник. И соответственно снимем его съемником. Мы полностью эту тягу, вот наш наконечничек рулевой, то есть он в хорошем состоянии, туговатенький, все отлично в принципе, но вытащился довольно-таки легко со своего посадочного места. С одним нюансом: здесь прокручивалась гайка. То есть кому интересно, смотрите, у меня есть отдельное видео, прокручивается гайка на наконечнике. Мы легко справились с этой проблемкой. Вот, после того как мы вытащили его из зацепления, у нас здесь в рулевой тяге, значит, вот такая вот была конструкция. Это фиксаторная планка, то есть чтобы не раскручивались болты. Значит, далее мы ее просто подковырнули отверткой, стащили, отпустили этот болт и сразу же второй. Вот, и не забывайте, на этом болте вот с этой стороны вот такая вот шайба, она идет в пыльник, получается, в сам бинокль. То есть не потеряйте ее, и она у вас обязательно должна быть. То есть вот таким вот образом оно и собирается. Имейте в виду это. Значит, дальше. После того как мы сняли тягу нашу, проверить в принципе можно легко этот сайлентблок. То есть мы берем обычной отверткой, вот так вот туда вводим, сюда. То есть он люфтит, и довольно-таки хорошо люфтит. И, соответственно, если брать вот здесь, просматривать, в любом случае, то здесь резинка вот отходит. Вот, то есть он фактически не держится. И центральная часть, ну еще более-менее, но в основном именно вот это вот по краям уже создался люфт. Далее мы таким же образом сняли и вторую тягу с правой стороны, потому как рассчитывали проверять однозначно две тяги. Хотя по ощущениям, по бою, конкретно была левая сторона. Именно левая сторона нас заставила вмешаться. То есть однозначно этот сайлентблок под замену. Вот, с правой стороны, когда мы подняли, что я хотел еще обратить внимание, когда поднимаете колесо и шатаете его
в стороны. То есть можно положить руку, как проверить наконечник еще, положить руку и послушать вибрацию. То есть если он разбит, у вас будет чувствоваться здесь вибрация. У нас в наконечниках вибрации не было. А здесь, с этой стороны, с правой, вибрация была маленькая. То есть если бы, допустим, не грохотела левая сторона, к правой стороне еще бы сайлентблок походил бы, грубо говоря. Но если присмотреться, вот здесь вот по контуру, опять же таки, этот сайлентблок, он у нас идет тоже с вот таким вот уже выворотом, он спокойно ходит. И здесь по контуру здесь тоже эта центральная втулочка уже отслоилась. Со второй стороны у нас аналогичная ситуация. То есть также втулочка и здесь отслоилась. Значит, диагноз у нас уже будет однозначно. Это замена сайлентблоков рулевых тяг. То есть мы будем менять их обе стороны, левую и правую. Ну, значит, на этом у нас видео по сути будет заканчиваться. Я сниму отдельное видео по замене этих сайлентблоков. Но диагноз мы поставили верно. И теперь нам предстоит заменить сайлентблоки. Кому это было интересно, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем пока.